Юль, тебя вообще не видно. Ты можешь говорить все, что угодно. Итак, Не мне с курицей. да. Резолютивная часть этого вечера. Сходили к соседям, К синим. к синим. К синим соседям. Вот Саня, я люблю Сане пить. Сане весело. Юль, тебя не видно. Ты как ближе. А вот это Саня, вспышка должна быть. мы Саня Нету, ну поражёмся. это же камера, смотри, видишь, ничего не видно. Как мы тут с Саней в баню ходили в начале лета. Ой. Вот мы угорали. Это пипец. В общем, мы сидим у костра, едим... как вот это блюдо называется, Вика? Бризоль. Бризоль. Его уже к тому же никто не ест, уже едят шашлык. Вот, да. Кто-то пьет вино, кто-то покрепче. Все, ребятишечки, я быстренько курю и баньки. Все, вы можете бухать дальше, как всегда, у свинячества дрова. А завтра что? Какое событие? Расскажи. Завтра у нас у Александры, Да. меня не видно, как я могу рассказывать. Ну вот если- костер сегодня. Завтра у Александры концерт, опять очередной концерт. У нас начало нашего учебного года начинается. Танцуем мы на площади, танцуем мы гусаров, и цветочки, и флешмоб. 3 танца мы танцуем. Приходится нам вставать в 7 утра. Очень тяжело мне об этом вспоминать, конечно, но приходится. Покурю, смирюсь с этой мыслью и буду я спать. Вот. Меня комар кусает, причем уже кровь выпил. Звездное небо не видно вообще ни одной звезды. Ну да. Как ни одной звезды ничего. Нет, через камеру. Нам не вообще видно. прекраснейше отдыхается. Вот прекраснейше просто. Слов нету. Хочется уже домой. На самом деле уже. Всё. Хочется на работу. Хотя не хочется на работу. Ой, хочется сильно. Да, хочется. Вот Всё, так щас проходят наши Вика выходные. приедет за Байкал и начнется уже с листопляса. Утром в 8 утра. Юля! Надо. Юля, надо машину. Юля, расскажи про Вику пару слов. Викулечка Вот у Вика, нас- которая справа сидит. Это да. наш китайский партнер. Что значит китайский? Китайский Сделан в партнер. Китае или китайский партнер? Это ну? наш самый лучший наш человек. Самый ожидаемый наш гость в этом году и в следующем году. Познакомились пока. с Да. тобой. Викулечка у нас, мы с ней прошли уже и огонь, и воды, и медные трубы. Сколько мы с ней прошли, даже вам И уму плакали даже непостижимо. вместе. И плакали, и матерились, и орали, и психовали, и орали, мы больше не будем вместе работать никогда. Нет, Юля, я помню фишку, знаешь, она как рассказала, такая звонит мне, говорит: Вика, вот при всем уважении к тебе, я не буду больше работать в Забайкальском, я не буду работать. Я говорю, трубку ложу, ладно, успокоиться сейчас, перезвоню потом. Что там все, я уже тут решаю проблему. Юля успокоилась. Да, да. Не, ну Юля, ты эмоции оставляй в бизнесе. Нет, там на самом деле не дело Что не за в дела-то, эмоциях. ну? Представляешь, Роман Владимирович, когда у тебя стоит машина, которая стоит 150 тысяч, которая не доплачивает деньги, которая приходится из своего кармана доплачивать, который водитель... Ты уверена, что ты не это хочешь звонит. сказать сейчас на камеру? А? Ну, это вообще на YouTube попадет. И представляешь, и звонит хозяин машины Ну, это и огонь. говорит, Костер. и орет: деньги гоните мне. Понимаешь, у меня 2 выбора. Либо Вика Мгм. отгонит деньги заказчика, либо я своего кармана отгоню. Все. Понимаешь, что мне остается делать? Все, выбора нет никакого. Поэтому моего китайского партнера я люблю. Люблю как брата своего. Надеюсь, что мы как дернем сейчас в сентябре, Да, и встретимся обязательно, Рома. в июне Рома, я месяце, вожу. будем просирать заработанные деньги. Нет, ребятки, все. В смысле, Даже Рома? если мне заплатят, я никуда больше не пойду, я хочу Ты работать. сам сказал, что ты приедешь за Байкальск к нам в гости. Да, Рома, в Ты Манчжурию чё, мы издеваешься? съездим в Нет. сентябре, в октябре. Ты сам сказал, что в сентябре вы Поедем. приедете. Вика, не слушай, поедем. А, это на камеру, все понятно. Рома не приедет. Да. Нет. А вообще Рома на самом деле спиздел. Что? Что он поедет в Манчжурию, он уже всем наобещал, что он поедет в Манчжурию. То, что он на камеру говорит, это все вранье. На самом деле он поедет. Ой, нет, Юля, я буду работать. Да. Что-то пизданул. Кот там со стола. Поэтому Кот? Викулечка у нас молодец. Нет, кота нету там. Вот только что убежал, пизданул. Этого не может Я быть. 2 раза видела, Рома. Это Это тебе кошка. кажется. Ну, Ходит кошка, кошка. значит. Ходит кошка. Рома, Yes. как мне кажется, если он схватила и убежала. Ну откуда здесь коты? Рома, вот кошка была. Кошка, здесь ходит кошка. На столе вот забрала кусок и... Кусок забрала? Да, там что-то схватила и убежала. Там от шашлыка Рома, осталось. если ты поступишь по-свински, выложишь это в YouTube, я твой туб заблокирую.
Я твой YouTube заблокирую, я напишу модераторам, чтобы он Да больше там нет модераторов. без Есть, моего есть согласия. Ну, там. Да. Ты Есть, выкладываешь пишешь, и всё. мое изображение без Выкладываю. моего согласия. Я не согласна. Ну вы тогда следите, что Я не говорите-то. согласна, что Ну, меня все я же предупредил, я честно Не поступил. согласна. Ну, Категорически. блядь. Категорически. Блять, сейчас напиздят и меня еще заблокируют. Я Ну, сказала никогда. В таком состоянии меня видят только окружающие меня люди. тебя вообще не видно, вообще ни в каком Рома, состоянии. мы слышим мой голос. Это уже Ой. позоруха. Огонь, видишь, снимаю. Огонь снимает на фоне меня. Завтра концерт. В общем, мы еще завтра снимем концерт. Завтра Сашенька, выступает Саша. Не знаю, куда он это выкладывает, в эфир. Он Нет. выкладывает в Есть YouTube. сейчас новая фишка потом- ВКонтакте. Это перископ эфир. типа. Не-не-не. Смотри, видишь, нет ничего. Я Это потом Это, пойду ну, смотрю запись YouTube идет, и ну. узнаю себя в этом видео позорно. Поэтому всегда нужно следить за тем, что говоришь. Что базаришь, да? Следи за базаром. Вас снимают, Ой, блядь. блядь. Я всегда, знаешь, такое, я Вас всегда с снимают. собой беру видеокамеру. Как это Женька всегда говорит, оглянись вокруг себя, не идет ли кто тебя, да? Ладно, давай, Вика, выпьем. Давай, Юль, Давайте. давайте. Налил? Да у тебя У меня есть? уже коленки горят Ну, давай. здесь. Загорели мои коленки. Так вы идите в баню-то, чё? Не, я всю спать. Завтра вставать в 7 утра. Помоемся завтра. Завтра Вика баня по плану. Баня. Завтра мы Опять дача, ночуем на опять даче. Вика без связи. Рома, завтра мы ночуем на даче, поэтому настраиваем. Мы завтра в город поедем с детьми, мне надо помыться все. Помоешься в бане. Не-не-не, В теплое с утра. нет. Да. Я с утра завтра, да, поедем. Не, завтра мы Рома, с утра в остаемся на теплой баньке Ну. вообще отлично. Да. даче. Прекрасно. Я вот тоже завтра с утра пойду, сполоснусь и поеду. Смоешь свою грязь. Да. У тебя не видно, Хочешь, я тебя позорю еле-еле сейчас, видно. а? Вот хочешь, я тебя позорю, что ты не Чтоб ты в выложил YouTube не YouTube. выкладывал, да? Да мне пофиг. Вот я тебя сейчас легко позорю. Ну. Вот легко вообще. Вот давай нелегко, блядь. Вот если легко, тогда, блядь, давай. Нелегко. Давай не будем, блядь. Не, давай мы тебя будем, а? Что ты не выкладывал. Ну. У меня коленки жарятся уже вообще. Отжарились уже. Бля, я больше с вами гулять не хочу. Ой, бля. Вообще не хочу. А что ты там опозорить-то хотела? Что ты... Чего тебя... Ну. В Иди смысле с помойся. вами гулять больше не хочу? Я пить не могу, Викулечка. Юля, а кто предлагает? При Я вот всем- еду со спокойной душой, покушать сегодня. Ну, конечно, вкусно, лето, гулять. жара, А вот ёлки-палки. Юля мне Ну. говорит, давай что-нибудь горячительного возьмем. Викулечка, при всем Давай. уважении, я больше пить не могу. При всем, как я уважении. уже говорила один раз, при всем уважении к тебе, за Байкальском больше работать не буду. Работаем, Юлечка, работаем, пьем, Пьем продолжаем. Ой, Все хорошо, успокойся. Стоит только пережить этот вечер, и Как всё. Вика сегодня, я не поеду на дачу, я не поеду. Какой костюм Завтра красивый, Мы а, остаемся уже вообще. на даче, все. Самое главное, знаете, в чем? Привезти. Самое Привезти главное, останетесь на даче. это выйти с дачи. Самое главное, это выехать с дачи. Вот это самое Нет, фишка, важное. да, это самое Нет. важное. Но фишка, знаешь, когда вот привезешь, я сегодня сопротивлялась очень. Но меня привезли на эту дачу. Теперь отсюда я не хочу уезжать уже. А меня надо вывезти. Я тоже уже не хочу. Понимаете, сложно сюда попасть, уже сопротивляешься страшно. Уже понимаешь, чем это грозит, уже не хочешь, уже ноги не идут на дачу, уже голова короче, не едет. дача, это меня легко найти, но Да, тяжело что- потерять. Ты это Да. хотел сказать. Не, на самом деле, Юля, вот пример твоей дачи, это тот, что неважно как, а главное, что здесь хорошая у тебя аура. Аура у меня здесь И прекрасная. сюда люди тянутся. Блять, я не знаю. Это, мне кажется, зависит от вас, как вы вот это создаете настроение, атмосферу вот эту вот. Мы всё. уже, Здесь это, вообще я не хорошо. знаю. Вика, уже не хочется здесь Ну. нихуя создавать, если честно. Вы знаешь, тоже у девчонки там была на даче, ну, там, в Забайкальске, ну, тоже есть дачи, ну, блядь, есть. Приезжаешь, ничего не охота. Вот чисто вот тоже посидели, разбежались, все, никто там не находит, никого туда не тянет. Здесь Ой, Господи. отдыхаешь. О, какие лампочки, очень блядь, что их не снимают? Ноги не идут сюда. Как мы сюда не хотели? Я сама не хотела ехать. Я думаю, не хочу я сюда, не хочу уже. А приезжаешь и все, самое главное, говорит, как мы Вика 3 дня здесь гуляли? Мы гуляли 4 дня, мы здесь не могли выехать. Знаете, как мы отсюда Как меня выезжали? привезли сюда с поезда. на- Мы, короче, с поезда Вику привезли сюда. Мы знаете, как отсюда выезжали? Родители уехали в город, Ромка, ты уехал в город, мы остались с Викой вдвоем.
Мы бежали. Мы в 9 утра встали, Вика мне орет, собирай вещи. Мы бегом скидали все в сумки и просто тупо на автомате выехали. Лишь бы выехать. Самое главное, сесть в машину, скидать и выехать уже. Потому что если мы останемся, это уже опять на сутки, на двое, на трое. Вот. А. Мы просто скидали вещи, она мне кричала, быстрее, быстрее. Мы в 12 часов уже в машине все Не, но зато осень, я считаю, что осень, зима и весна